Всем привет! Сегодня с вами я. Извините за мой голос, как я говорила в предыдущем видео. Там ну, я заболеваю, я заболела, даже сегодня в школу не ходила. И решила для вас снять видео, так как я только что прибила, прибиралась в своем органайзере, и о нем сейчас я расскажу. Если вы хотите узнать, что находится в моем органайзере для личного дневника и не только, то оставайтесь со мной. Я включу музыку, и мы с вами будем... Я вам покажу все. Настаем нашу коробочку. Вот, она очень тяжелая. я вам все буду показывать. Начнем с личных дневников и с анкеток. У меня анкет... Ну вот, у меня здесь вот, <coughs> несколько дневников и Анкета Анкеты мне так подходят, но я взяла только одну. Туда положу потому что я ей пользуюсь. Ну, бывает пользуюсь, а так? Нет. Uh, вот этот дневник uh, я его еще не вела, Я хочу его начать вести. Есть <свистит> <свистит> <Здесь> такая вот <свистит> <свистит> карта и здесь карта. Еще вот такая такой листочек для записи. Я вам буду просто показывать, и говорить. Eu peço um pouquinho. you yeah. вот такой вот ночью достаточно оригинальный я здесь как, делаю всякие идейки и потом их переношу в отличный дневник сыр для различных окружностей стикеров Блокнотик. Здесь можно вырывать листочки, делать что-то для личного дневника и стикера. И последний пакетик. Начнем с писем. Здесь 6... 7 конвертиков чистых, чтобы отправлять вам письма. Два письма, которые мне отправили недавно. И конвертик, он достаточно толстый, ну такой, не очень толстый. В котором я должна отправить девочке письмо. Да. Там уже все лежит. Да. И <coughs> скоро я отправлю. Я еще не подписала, но, до... наверное, дня через два я отправлю. Тогда я выздоровлю. дальше вот такая гелевая ручка, стикеры, такой блокнот, все, здесь такие красивые ли, листочки. Вот такая бабочка, здесь были конфетки мемпансье, здесь э, э, лосыски и раз, различные фантики. Вот, здесь все лежит. Я их коплю. И потом буду отправлять вам такие двухсторонние листочки. Э -э листочки для блокнота на сменных локах. Я их могу отправить, если вы заходите со мной переписываться. Дальше калаш из наклеек. Вот такие вот наклеечки. И вот то, что я вам показываю, я могу открыть. Они, конечно же, личные, без дневников. Дальше. Суперная бумага. Здесь еще не вся. <клёх> э -э распечатки. Вот такие. Это моя лучшая подруга. Это у нее на такая стоит. И вот <клёх> такие вот. Это я. Вот такие распечаточки я могу тоже отправить. Они цветные. Могу вам распечатать на ваш вкус. Только вы мне отправьте ВКонтакте. И я пишу всегда вторая. Вот такие наклейки можно отправить. И вот такие объемные наклейки, Сердечки. Вот. И все объемные. Вот. Если вы вдруг захотите со мной переписываться, то пишите в комментарии. И кидайте сразу же ссылку ВКонтакте. Я вас добавлю в друзья, и мы с вами обязательно перепишемся. И если вам понравилось это видео, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал. Не забывайте, что я всегда пишу вторая. И вас люблю. Пока. Ну, если вы все же захотите со мной переписываться письмами, то пишите в комментарии кидайте свою ссылку в ВК. Я вам обязательно напишу. И мы договоримся, когда и как вы мне будете отправлять. А потом я вам напишу ответное письмо, когда мне придет ваше письмо. Всем пока! Я вас люблю!